которые будут призваны на службу военную. Вперед надо причаститься, чтобы священник прочитал молитву на начало дела, на начало службы. И будет все ладно. Если сохранит он, среди огня сохранит, а не сохранит, так в безопасности человек погибнет. Помните, что дыхание ваше в руце у меня. И сколько дней положил я вам, вы не знаете. Будьте готовы всегда.